В Намибии поезда так красивы, что ощущаешь себя как в кино. Божественно. Это завораживает. Здесь ничто не останавливает поезд. Даже пустыня. Я закрываю лицо руками, потому что ненавижу, когда песок попадает в глаза. Не знаю, как вы это делаете. И все же, если вы не боитесь песка, Намибия предлагает вам самые красивые виды. Таких мест на планете не так уж много. Это рай для животных и неожиданных традиций. Итак, чтобы принять большую песчаную ванну, пойти на охоту с бушменами – здорово. Но я ничего не вижу. И, наконец, обнаружить, что лягушка может вырасти до размеров быка. Поезд – это то, что нужно. Степ-бай-степ продюксьон при участии Франс Телевизион и Вояж. Под стук колес. Намибия не то место, куда мы ездим каждый день. Поезда там довольно редки. Лишь несколько разрозненных линий перевозят путешественников. Едва приехав, я почувствовал, что мое путешествие по рельсам больше связано с сафари, чем с общественным транспортом. Странно, что по пути на вокзал вы никого не видите, ни одного пассажира. Зато есть жирафы. Жирафы, которые смотрят на вас. Как же мне тут нравится. Это мои самые любимые станции. Нет ничего и никого. Я даже не уверен, что это действительно станция. Хотя вон там есть табличка с названием места, затерянное в кустарнике. Слышны только голоса животных, ни пассажиров, ни людей, ничего. Это самый классный вокзал. Совсем не похож на Леонский, да? Кто-то идет. Добрый день. Добрый день. Очень рада. Скажите, здесь точно станция? Никого нет? Поезд останавливается? Конечно, остановится. Точно? Он всегда здесь останавливается, не волнуйся. Но во сколько этот поезд должен проезжать здесь? Обычно он приходит с 7 до 8 часов, но сегодня опаздывает. Поезд должен прибыть между 7 и 8, а точнее, неизвестно? Нет, он никогда не приходит в определенное время. Никогда. Сейчас уже почти 8. Значит, он еще не опаздывает? Да, а обычно он прибывает с 7 до 8. И иногда очень опаздывает. Когда как. Здесь поезда перевозят не только пассажиров. Вообще-то там много товаров в грузовых вагонах. Все это сложно. А посередине 1 или 2 вагона для пассажиров. То есть, если нужно что-то загрузить, это задерживает поезд? Именно. Если есть груз, это обязательно задержит наш поезд. Остается только ждать. А ждать здесь не опасно? Повсюду дикие животные. Было 1 или 2 несчастных случая с носорогами. С маленькими носорогами. С носорогами? Да, с маленькими. Прямо здесь? Да, их называют босферами.
Вы только что сказали, что мы ждем поезда, который прибудет, Бог знает когда, к месту, где могут пройти носороги? Там есть еще львы. Львы? Да, но они дальше, они никогда не приходят сюда. Не волнуйтесь. Сейчас придет поезд и увезет нас. Правда? Да, А львы вообще боятся красного, да? надеюсь. Если они боятся, я брошу его им в лицо и убегу. Хорошо. А здесь неплохо. Как долго? Да. Это поезд? Да. В такие моменты просто радуешься, когда слышишь приближение большого дизеля. Замечательно. Сейчас 8:30, все в порядке. Он больше грузовой, чем пассажирский. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, около 9 вагонов и 1 пассажирский. Да. Сегодня только 1 пассажирский вагон. Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Отлично. Мы поехали. Этот поезд пользуется успехом, да? Кто в основном ездит на поездах? В основном молодежь, студенты и особенно мамы с детьми. Или люди, у которых нет автомобиля. Почему? Потому что здесь путешествовать на машине очень опасно. Люди водят плохо и быстро. Много аварий. Поезд надежнее и безопаснее. Я нахожусь на линии юг-север, которая соединяется со столицей Намибии Виндхук. Вскоре я узнаю, что в Намибии необыкновенное. Это повседневность. И что природа вездесуща. Это так странно отправиться на сафари на поезде, потому что мы видим животных из окна поезда. Редчайшая возможность. Животные здесь часть повседневной жизни. Жирафы, львы и антилопы всех мастей. Здесь очень много бабуинов. Бабуины, которые не всегда имеют хорошую репутацию. Здесь, когда речь заходит о бабуинах, их часто считают мерзкими, агрессивными воришками. Я слышал, что недалеко от столицы у них есть убежище. И решил сойти с поезда, чтобы посмотреть на это место, где живут осиротевшие молодые бабуины. Там есть человек, который нежно любит их и заменяет им папу. Извините. Мне надо идти. Добрый день. Добрый день. Можно подойти? Конечно. Он не опасен? Нет, они не опасны. Это малыши. Да? Я слышал, они кусаются, и что бабуины не очень-то милые. Если ты им нравишься, они хорошие. Но могут быть и злыми. А как узнать, нравишься ты им или нет? Если будешь рядом со мной, они тебе ничего не сделают. И я чувствую, что они полюбят тебя. Они любопытны. Они меня полюбят? Да. Как мне с ними поздороваться? Смотри, он пришел знакомиться. Делай так. Чтобы поздороваться, такой звук, чтобы позвать их. Хорошо.
Он ответил. Да. Он сделал так же. Я впервые здороваюсь с бабуином, и он отвечает мне. А теперь купаться. Давайте. Вот так. Плыви, плыви. Ты тоже иди купайся. Иди. Да. Вот так. Они любят плавать? Да, в основном любят. Посмотри на этого. Он любит воду. Настоящий пловец. И посмотри на другого. Ему кажется холодно. Настоящий мерзляк. Они похожи на нас. Он считает воду слишком холодной. Выходит, он действительно мерзнет. Это полностью меняет мое представление о бабуинах. Он у меня за спиной. Что он делает? Он снимает мне штаны. Это груми. Что ты ищешь? У меня ничего нет. Денег нет. Какая любопытная. Очень-очень. Да. Привет. Привет. Представляю тебе Донзи. Это значит, что она довольна? Мне еще трудно понимать бабуинов. Это такая редкость. Лично я никогда не видел никого настолько близко бабуинам, с кем они совсем не агрессивны. Мы с бабуинами очень близки. Я знаю их с детства. Большинство из них потеряли своих матерей. Можно сказать, что я усыновил их. В Намибии много бабуинов? Да. Везде. Они повсюду. Когда едешь на машине, видишь их в огромном количестве вдоль дорог. Неужели? Да. А намибийцы любят бабуинов или не очень? Нет, люди их не любят. Почему? Бабуины часто приходят к домам, а иногда забираются в окно, переворачивают все вверх дном. Они роются, ищут еду. Может быть большой ущерб. Правда? Да, да. Значит, некоторые люди охотятся на них и убивают? Делают все, чтобы их не было? Да, к сожалению, мы находим убитых бабуинов. Такое случается каждый день. Люди раздражены. Бабуины пользуются дурной славой, и это может плохо кончиться. Но мы здесь, чтобы помочь им и любить их. Что ты нашел? Вшей? Я давно этим не занимался, так что это отличная возможность. Ничего не нашел? Мне очень нравятся их ручки. Такие милые. Взять за руку животное и подержать ее немного. Невероятное ощущение. Это просто неописуемо. Я хотел бы поблагодарить вас за эти прекрасные моменты. Очень успокаивает. Большое спасибо. Не за что. Намибия – большая страна. Площадь Франции плюс площадь Великобритании, но при этом немного больше 2 миллионов жителей, что равняется населению Лиона с пригородами. Места достаточно. Мне очень хочется посмотреть, как выглядит столица Виндхук. И вот я здесь. Несколько улиц без особенностей. Церковь, напоминающая о том, что Намибия долгое время была немецкой колонией. Но я чувствую, что эта страна откроется мне со своей лучшей стороны не в Виндхуке. Поэтому я иду на вокзал, где все вывески написаны готическим шрифтом. Я сажусь на поезд, но не простой. Я точно знаю, что буду впечатлен.
В мире не так много стран, где можно так делать. Выставить голову в окно, и теплый воздух ласкает ваше лицо. Мы забыли об этом, но это очень приятно. И хорошо, что это приятно, потому что поездка продлится 9 часов. Плюс-минус 9 часов, чтобы добраться до западной части страны. Ездить на поезде по Намибии не очень просто. Чаще всего поезд отправляется ночью или ранним утром, примерно в 5 или 8 часов. Нужно быть спокойным и терпеливым. Но есть одна железнодорожная линия, которая стоит внимания и долгого ожидания. Она проходит через пески и дюны самой старой пустыни в мире. И это просто потрясающе. Пустыня Намиб. На языке нама это название означает место, где ничего нет. Божественно. Это завораживает. Есть что-то невероятное в том, чтобы ощущать пустыню так близко. Это настоящая пустыня. Только песок и дюны. Ни дорог, ничего. Удивительно, что ее можно пересечь, сидя в поезде. Ведь обычно по ней ездят на внедорожнике или верблюде. Просто фантастическое путешествие. Потрясающий вид из окна. Не могу поверить. Я просто заворожен. Правда? Да. Я настолько привыкла к этому пейзажу, что он не производит на меня никакого впечатления. Я еду с побережья и вижу это каждый день. Значит, для вас это повседневность? Ничего особенного? Да, ничего удивительного. Вот что мне нравится в путешествии. То, что необыкновенно для одного, не является фантастическим для другого. Итак, если для вас это обыденно, то какой пейзаж вы мечтали бы увидеть из окна поезда? Берега Средиземного моря, зеленый, повсюду зелень и вода. Не морская вода, нет, пресная. Если вы, например, увидите из поезда зеленый пейзаж с коровами, он будет для вас потрясающим? Это было бы необыкновенно, потрясающе. Я бы с удовольствием на это посмотрела. Мне кажется, он замедляет ход. Это хорошо, можно рассмотреть пейзаж. Я даже думаю, что мы останавливаемся. Не знаете, почему мы останавливаемся посреди пустыни? Должно быть проблема с песком. Поезд должен остановиться, чтобы очистить рельсы от песка. Так бывает, да. Значит, поезд регулярно останавливается, чтобы почистить рельсы? Да, и это может занять некоторое время. Пойду посмотрю. Хорошо. Привет. Добрый день. А что случилось? Завал. Из-за ветра слишком много песка. Песка? Да. Его много? Слишком много. Не проехать, но мы занимаемся этим. Ладно, пойду к ребятам. Ух ты, и правда много. Здесь действительно ветер. Очевидно, он и приносит песок. Добрый день. Добрый день. Как дела? Отлично, спасибо.
У вас дьявольская работа. Привет, привет. И этого достаточно, чтобы остановить поезд? Это может даже пустить его под откос. Закрыть путь? Поэтому мы убираем песок. Почему песок именно здесь, а не в другом месте? Ветер пустыни приносит песок с дюн, и когда он накапливается, как здесь, он блокирует пути. Я только не понял, откуда вы появились? С нами связываются по рации и сообщают, где находится песок. Например, на 9-м, 20-м или 100-м километре. И мы едем туда, чтобы сделать свою работу. Значит, вы ждете на какой-то базе и готовы броситься на помощь 24 часа в сутки? Обычно мы делаем это накануне. Но если сильный ветер, как сегодня, или песчаная буря, нужно постоянно следить за путями и разгребать во многих местах. Я закрываю лицо руками, потому что ненавижу, когда песок попадает в глаза. Я не знаю, как вы это делаете. Должно быть, у вас часто болят глаза? Вам известен секрет, как удалять песчинки из глаз? Нет, для нас это нормально. Мы же делаем эту работу каждый день. А когда привыкаешь, слезы текут и легко очищают глаза. Правда? Это нас не смущает. Ну надо же. А я ненавижу песок в глазах. Для меня это просто какой-то ужас. Знаете, это довольно тяжелая работа. Не для всех. Вы должны терпеть жару, весь этот песок. Это нелегко. Но ведь кто-то должен это делать. Не так ли? Вы настоящие храбрецы. Большое спасибо и браво. Я восхищаюсь вами. Не очень-то веселая работа на каждый день. Вы такие классные. Большое спасибо. До свидания. Ох уж этот песок. Спасибо. До свидания. Песок, песок, насколько хватает глаз. Мое путешествие вдруг приобретает другое измерение. Намибия – страна невероятных пустынь, с тысячами дюн, некоторые из которых могут достигать 250 метров в высоту и длины в 30 километров. Иногда железо, содержащееся в песке, окисляется, ржавеет. И Намибия внезапно меняет цвета. Она принимает охристые тона, как на плато Сосусфлей. Что за место? Какое необыкновенное место. Это невероятно. Таких мест на планете не так уж много. Словно я шагаю по Марсу. На самом деле это не лунный пейзаж, а марсианский. Волшебно. Вообще-то это не Марс. Это другая планета. Неизвестная планета. Другая планета, целиком состоящая из песка, глины и засохших деревьев. Какое странное место. Похоже на произведение художника.
Это одно из тех редких мест, где вас вдруг охватывает беспокойство. У меня не получится полностью оценить его. Мне нужно время, много-много времени. Мне нужно остаться здесь на несколько дней. Это действительно очень красиво. Очень красиво. Появлению такого места должна предшествовать какая-нибудь невероятная история. На самом деле это беловатая земля, дно древней реки, которая протекала здесь очень и очень давно. Иногда она была совсем маленькой, иногда расширялась. Вокруг реки росли деревья, а потом дюны сдвинулись. И однажды они перекрыли реку, отчего она высохла. Осталась глина, а деревья погибли. Но они все еще стоят, потому что очень сухо. Поэтому они не гниют. И вот перед нами все неподвижно и красиво. Это невозможно. Это мираж. Там кто-то бежит. Бежит при 40-градусной жаре и по песку. Привет! Вот это мужество. Какое мужество! Здравствуйте. Можно вас на минутку? Да. Все в порядке? Да. Все хорошо. Вы хорошо себя чувствуете? Прекрасно. Но это же просто безумие так бегать. Надо быть сумасшедшим. В такую жару по песку. Я просто тренируюсь для марафона. Но почему вы бежите в жару и по песку? По песку ведь очень тяжело. Это делает ноги сильнее. Песок помогает закаляться, укреплять мускулы ног и сердца. Это держит меня в хорошей форме. Но это безумие. Можно спросить ваш возраст? Мне 49. 49? Да. Ух ты. Если для того, чтобы оставаться молодым, нужно бегать на солнце по песку в такое пекло, то я предпочту выглядеть немного старым. Это ужасно. Мне кажется ужасным то, что вы делаете. Это легко. Легко? Да, как и все остальное. А для тебя нет? Для меня это не просто трудно. Это невозможно? Невозможно? Невозможно. Значит, ты недостаточно силен. Женщины гораздо выносливее мужчин. Вот как? И вы что, побежите дальше? Да, мне пора. Снова? Да. Сколько времени вы еще планируете бегать? И еще часок. Да, часок. Вы храбрая. Правда. Браво. Спасибо. Часто говорят, что в пустыне ничего нет. Это не совсем верно. Здесь, в Намибии, есть волшебство. Я попытаюсь сесть на поезд, который идет дальше на север. Там есть грузовая линия, идущая из города Цумиб в Анголу. Но я не планирую ехать до конца. Сегодня она работает только на небольшом участке. И снова приехав на вокзал, можно подумать, что там ничего нет. Привет.
Намибийские вокзалы совершенно не соответствуют нашим представлениям об африканском вокзале, где суетятся пассажиры и торговцы едой. Здесь это 1 или 2 пассажирских вагона, затерянных посреди грузового поезда. И 2-3 пассажира, которые ждут. И все. Больше ничего. Здравствуйте. Добрый день, как дела? Хорошо. Ждете поезда? Да. Очень тихо. Правда? Да. Вы знаете, во сколько будет поезд? Предположительно, в 9 часов. Предположительно? Да. Но сейчас 9:30. Он опаздывает. Видите? Локомотива нет. Да, верно. Добрый день. Добрый день. Я слышала, что они подготавливают вагоны. Да. Сколько времени это займет? Я так поняла, что поезд отправится в 10. Но могут быть изменения. А что им нужно сделать с поездом? Они готовят новые вагоны для перевозки грузов и прицепят их там. Пойдемте, я вам покажу. Смотрите, вон локомотив. Да. И вагоны-цистерны. Они присоединяют другие цистерны. Что они перевозят? Там гораздо больше грузов, чем пассажиров. Что перевозят вместе с нами? Это химикаты. Они смешивают их с другим сырьем для родников. Это опасные продукты? Вон, читайте. Там написано «опасно». Да, написано, что это опасно. Эти продукты очень опасны. А может произойти несчастье с пассажирами из-за этих продуктов? Не говорите о несчастье. Я предпочитаю не думать об этом. Хорошо. Поезда в Намибии – это целое приключение. Их надо рассматривать не как средство передвижения, а как эксперимент. Готово. Вот мы и в поезде. Хорошо, что есть места. Вы испанец или француз? Француз. А, француз. Что означает «bon voyage»? «Bon voyage»? Да. Я уже слышал эти слова. Но что это означает? Это значит... Спасибо? Нет, счастливого пути. Счастливого пути. Счастливого пути. У меня к тебе вопрос. Поезда во Франции похожи на наши? Или они быстрее? У нас есть очень быстрые, которые идут со скоростью более 300 километров в час. То есть ты садишься в поезд и через минуту уже приехал? Да. Ну разве это хорошо? Нет. Как ты можешь наслаждаться путешествием, если это слишком быстро? Какой смысл в таком путешествии? Это слишком быстро. Знаете что? Я с вами согласен. Ну, конечно. Вот что мне нравится в Намибии. Мы втроем в поезде и отлично проводим время. Да, это так. Но здешние белые не такие, как ты. Они не общаются с нами.
Когда есть чернокожие, они не остаются, они просто пересаживаются. Неужели? Да. Значит, я первый белый, кто сел рядом с вами? Да. Правда? Да, это правда. Первый раз. Это так. Но почему? Цвет. Из-за цвета кожи. Вот почему. Ты белый, я черный. Почему бы нам не пообщаться? И трудно вам жить в этой ситуации? Мы никогда не сможем привыкнуть к этому. Мы думаем, что они такие же, как мы. Почему так? Это белые из Намибии или из Европы? Из Намибии. Белые из Европы не такие. Они не боятся других, они общаются. Те, что приезжают из Европы. А вот здешние? Нет, невозможно. Вот какие дела. Больше мой попутчик не стал говорить на эту тему. Наверное, он хотел, чтобы я сохранил о Намибии только приятные воспоминания. Пока. Пока. Надеюсь, когда-нибудь снова встретимся с вами. Счастливого пути. Счастливого пути. Был рад пообщаться. Я нахожусь в очень знойном краю. Пейзаж кажется бесконечным и неизменным. Сам того не ведая, я приближаюсь к пустыне Калахари. Песок. Много песка. Ну и зелени, так как в этой местности иногда идет дождь, и в глубине песок может оставаться влажным. Присутствует ощущение полного одиночества, но всегда где-то есть что-то и кто-то. Здесь есть жизнь. Кажется, я не ошибся. Привет. В этой деревне у меня назначена встреча с неким Каше, потому что завтра будет день охоты. Привет. Вы не знаете, где Каше? Там? Спасибо. Каше! Каше, к тебе пришли! Каше? Здравствуйте. Добрый день. Какое удивительное место. Привет. Всем привет. По-моему, это необыкновенное место, полностью затерянное среди кустарников, песка, вдали от всего. Для меня это невероятно. Добро пожаловать. Идем завтра на охоту? Да, вон охотники готовят стрелы. Видишь, они сидят вокруг костра, готовятся к завтрашней охоте. Можно подойти к ним? Конечно, идем. Рикошет? Как дела? Это стрелы на завтра? Да, на большинстве из них яд. Например, вот это. Если хорошенько присмотреться, увидишь яд отсюда и вот до этого места. А почему вы наносите яд на вторую часть, а не на наконечник? Мы никогда не наносим яд на острие. Это слишком опасно. Когда носишь стрелы, ты вешаешь их сюда. Если ты не будешь осторожен, то можешь поранить руку. Это для безопасности. Да.
Но почему вы делаете отравленные стрелы, а не просто большие стрелы, которые сразу убивают животное? Мы недостаточно сильны для использования больших стрел. Наш народ очень маленький. У нас нет столько сил, чтобы справляться с большими стрелами. Но ты большой и сильный. И у тебя большие руки. Да, но я очень ленив, поэтому тоже предпочитаю маленькие стрелы. Уверен, что ты довольно сильный. На кого мы будем охотиться завтра? Посмотрим, что найдем. Наверное, на дикобраза. На дикобраза? А разве он съедобный? Конечно, он очень вкусный. Я люблю его, особенно кожу. Это очень вкусно. Впервые слышу, что кожа дикобраза очень вкусная. На деревню опускается ночь. Здесь ложатся спать вместе с солнцем. В любом случае надо рано вставать, чтобы до жары отправиться на охоту на местности, которую здесь называют буш. Я в мире народов буша, бушменов. Бушмены являются коренными жителями Южной Африки. Традиционно они не занимаются ни скотоводством, ни земледелием. Наряду с пигмеями они являются последними представителями цивилизации охотников из лука в Африке. Возможность провести с ними несколько часов для меня почти чудо. Здесь следы. Много следов. Это лев. Он проходил мимо. Лев? Но он огромный. Очень большие лапы. Да. Огромный. Взрослый лев. Значит, здесь опасно находиться? Риск всегда есть. Но не волнуйся. Следы-то не свежие. Пойдемте, не будем слишком долго думать. Мы идем уже 3 часа. Еще рано, но уже больше 35 градусов. А когда наступает жара, дичь попадается все реже. Но если тут есть какое-нибудь животное, оно увидит нас, как мы подходим, и услышит. Маленькие антилопы не могут нас видеть. В этой части буша трава очень высокая. Ясно. Осторожно. Пригнитесь. Ничего не вижу. Где она? Не надо шуметь. Впереди небольшая антилопа. Она нас не видит, но у нее чуткий слух. Но я ничего не вижу. Как вы это видите? Здорово. И при этом я ничего не вижу. Ну, совсем ничего. Нет, мы упустили ее. Она очень быстро убежала в другую сторону. Теперь она далеко. Больше мы ее не увидим. Но это кажется невозможным, потому что она далеко и ничего не видно. Сколько времени требуется, чтобы поймать такое животное? Иногда мы охотимся 3-4 дня, выслеживая дичь. 3-4 дня за одним животным? Да. Хорошо. Пойдем в ту сторону. Может, повезет больше. Что-то подсказывает мне, что день будет длинный. Длинный и жаркий. Мне кажется, чтобы идти за бушменами в течение 4 дней, нужно быть бушменом. Представляю вам бушмена, которому жарко.
Бушмен, которому жарко. Бушмен, которому жарко. Бушмен, которому жарко. Это правда. Потому что здесь, в буше, 50 градусов жары. Нет сил терпеть. Воды нет. И такая маленькая тень – большая редкость. Даже кустарник, который дает маленькую тень, это уже хорошо. Присядем? Сделаем небольшой перерыв. Как хорошо. Здорово. Мне очень нравится ваша манера речи, потому что в вашем языке есть... Его зовут Унта. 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 Значит, это дополнительный звук? Унта. Эти звуки можно записать? Есть ли буква для... Это пишется двумя линиями. Двумя? Да. Вертикальными? Вот так. И произносится... Ясно. Похоже на звук падающих капель. Этот небольшой перерыв не принесет нам много дичи. Неудачный день. Ни одного дикобраза в поле зрения. Сейчас начало сезона дождей, и мои новые друзья-бушмены хотят посмотреть, что происходит в лужах. Здесь часто бывают лягушки. Ты знаешь лягушек? Они делают звуки ртом, их слышно издалека. Они забавляют нас, потому что прячутся. Но мы слышим их. Они делают вот так. Вы хорошо изображаете лягушку. Она в луже, это точно. Полно следов. Мы найдем ее в воде. Мы не слишком любим воду. Там странные звери, и ничего не видно. Вы не боитесь, что вас укусят за ноги? Да нет, мы привыкли. Так я и знал. Вот она. Какая огромная. Она прекрасна со своими маленькими лапками и желтым раздутым животом. Браво. Но до чего большая, что-то она не шевелится. Она не шевелится, потому что боится. И не такая уж она и большая. А почему она? Смотри. Она полностью сдулась. Бедная лягушка. Она раздулась, потому что сердилась? Да, когда она боится, она раздувается, чтобы казаться больше и страшнее. А что вы будете с ней делать? Есть на ужин? Да, по крайней мере, не вернемся с пустыми руками. Это хорошо. Вы любите лягушек? Мы едим их нечасто, но это довольно вкусно. На вкус, как курица или рыба. Смесь того и другого. Значит, возвращаемся в деревню? Во всем мире так, когда появляется лягушка, идет дождь. Ладно, пойдемте в деревню. Хорошо, что у нас хоть лягушка есть. По возвращении в деревню с нашей скудной добычей лягушка отправляется в котел. К счастью, на ужин не только она. А пока готовит еду, вся деревня собирается вокруг костра. Спасибо, что позволили мне пожить с вами. Для меня это прекрасные моменты. Тебе спасибо. Нам приятно, что ты приехал к нам и разделил с нами эти моменты. Мы очень рады.
Мне нравится в вас то, что вы всегда веселитесь, разговариваете друг с другом. И что бы ни случилось, вам все легко. В вас есть что-то светлое. Мы счастливы. Хотя, как ты видел, мы живем просто. У нас нет ничего, и при этом у нас есть все. У нас есть природа, буш. И когда что-то идет не так, решение всегда находится в буше. Природа здесь, чтобы помочь нам. Большое спасибо. Тебе спасибо. Спасибо. Я не знаю, как вы прощаетесь. Спасибо. Намибия – удивительная страна. Для меня это одна из самых красивых стран мира. Здесь, среди этой суровой, засушливой, величественной природы, человеку отводится совсем маленькое, скромное место. Намибия является второй самой малонаселенной страной в мире. Но зачастую там, где почти ничего нет, эмоции безграничны.